Избыток косметического ухода может грозить обезвоживанием кожи, нарушением баланса микробиома, а также усилением ее уязвимости перед внешними факторами. Так, если переборщить с уходом косметикой, можно не только не получить желаемый результат, но и усугубить состояние вашей кожи. Микробиом выступает частью защитного барьера кожи, и если очищение чрезмерное по частоте или интенсивности, то его баланс может нарушиться, что способно привести к таким состояниям, как атопический дерматит, псориаз и прочее. Поэтому не надо чистить вашу кожу до хруста.